3 секунды до твоего фолда. Мгновенный чек стоп-пары вводит соперника в заблуждение и меняет его решение. Оппонент ставит, но из-за мгновенного чека ты сохраняешь контроль над банком. Такой тайминг пассивности заставляет соперника сомневаться и ошибаться в дальнейших действиях. Мгновенный чек стоп-парой на флопе – простой прием, который меняет ход раздачи и ведет к выигрышу. Запомните, 3 секунды до твоего фолда.